привет, меня зовут Андрей. Хочу вам рассказать о небольшой полезной вещичке, особенно полезной для путешественников. Это адаптер зарядное устройство с двумя USB портами 2.0. Стоимость данной безделушки 102 рубля, но вещь очень полезная. То есть это адаптер или зарядное устройство, с помощью которого можно подзарядить сразу одновременно два гаджета, там мобильный телефон и планшет. Единственный может быть минус, что не было больше никаких шнуров, то есть вот сама как бы вилка, адаптер с двумя USB портами. Но это не проблема, так как можно использовать любой другой USB шнур. Они все стандартные и, естественно, все подходят. Подключить одновременно два гаджета, особенно в условиях путешествия, это, конечно, большое подспорье. Всем удачи, всем пока, до новых встреч!